Каждый кашель нужно показывать врачу. Желательно, прежде чем давать какую-либо терапию. Да, у вас ребенок пускай покашляет 2 дня, пока ждет педиатра, но вы не сделаете хуже. Особенно малявки. Сегодня пришла девочка, 3 года. Мама услышала сухой кашель у ребенка, это абсолютно нормально. Назначила самостоятельно кучу ингаляций, и самое мое любимое, назначила флюдитек, политик, который повышает секрецию слизи в легких. Дети до 5 лет не умеют кашлять, у них очень слабый кашлевой толчок. И в итоге у нас получается болото, потом просто превращается в бронхит. И в принципе всего этого можно было бы избежать, если бы она пришла к врачу. Нужно в принципе повышать свою родительскую компетенцию, да? Нужно читать про своих детей, читать, как бывают заболевания проходят, что в этом случае делать. Я по этому поводу очень много пишу в своем телеграм-канале. Пожалуйста, заходите, читайте.